Здравствуйте, дорогие слушатели! Рад приветствовать вас на своем канале. Представляю вам новую, интересную историю. Приятного прослушивания. Резкая, жгучая боль пронзила лодыжку. Оля шумно выдохнула сквозь стиснутые зубы, пытаясь сбросить остатки тяжелого сна. Во рту обосновалась пустыня Сахара, а язык, по ощущениям, напоминал кусок грубой наждачной бумаги. Она медленно приоткрыла правый глаз, морально готовясь к привычному виду бежевого потолка их спальни. Вместо ровной шпаклевки перед ней маячил огромный желтый клюв. Клюв недобро клацнул в сантиметре от ее носа. Белая птица внушительных размеров переминалась с лапы на лапу прямо на скомканном пледе. Создание методично зажевывало край Олиной домашней штанины. «Ты еще кто такой?» — хрипло выдавила она. Голос прозвучал пугающе низко, словно из подземелья. «Ш-ш-ш», прошипела пернатая, вытягивая длинную шею вперед. «Пошел вон, мутант!» Оля резко отмахнулась от птицы свободной рукой. Гусь громко загоготал, захлопав крыльями, но все-таки сдал назад. На ткани пледа осталось влажное темное пятно. Девушка попыталась принять вертикальное положение, однако комната немедленно дала сильный крен влево. Пришлось крепко схватиться за деревянный подлокотник чужого дивана. Воздух вокруг густо отдавал машинным маслом, дешевым табаком и вчерашним чесночным соусом. На линолеуме живописно раскинулись велосипедные цепи, гаечные ключи и пластиковый портновский манекен без головы. «Паша!» — громко позвала Оля. «Паш, ответь!» Из груды тряпья в дальнем углу донесся лишь ровный раскатистый храп. Девушка потерла пульсирующие виски обеими ладонями. Лицо зудело, особенно горела кожа под носом. Пальцы наткнулись на что-то жесткое, колючее и подозрительно пушистое. Шатаясь, она побрела на свет тусклой лампочки в коридор. Гусь немедленно последовал за ней, звонко шлепая перепончатыми лапами по полу. «Только попробуй меня укусить». «На паштет пущу», — бросила она через плечо. «Гагак!» — коротко прогоготала птица, не сбавляя шага. В тесной ванной над раковиной висело треснутое прямоугольное зеркало. Оля оперлась обеими руками о фаянсовый край. Из мутного стекла на нее смотрела взлохмаченная женщина с размазанной тушью под глазами. Но главной деталью образа была отнюдь не испорченная косметика. Прямо под носом красовались черные, густые, закрученные кверху усы. «Это дурной сон», — пробормотала Оля своему отражению. «Просто очень реалистичный галлюциноз». Она ухватилась двумя пальцами за левый край уса и с силой дернула. Искры брызнули из глаз. Навернулись жгучие слезы. Кожа под носом мгновенно пошла красными пятнами, но бутафория осталась на месте. Суперклей держал намертво. «Твою же дивизию!» — прошептала она, интенсивно растирая соднящую кожу. «Эй, есть кто живой?» — донесся из комнаты глухой мужской бас. «Оль, ты где? Почему тут воняет гаражом?» Оля резко развернулась на каблуках. Усы воинственно топорщились. «Я в ванной, Паша!» — тряхнула она. «И у меня для тебя ужасные новости. Мы не дома, а я теперь выгляжу как гусарский полковник». «Как кто?» В коридоре послышались тяжелые шаркающие шаги. «Оль, у меня голова раскалывается пополам. Принеси водички, а? И скажи этой белой птице, чтобы она на меня не шипела». «Это не птица, идиот!» Оля выскочила из ванной комнаты. «Это водоплавающее наказание!» Паша стоял посреди узкого коридора. Он щурился от тусклого света лампочки, машинально почесывая живот. В качестве гардероба на нем присутствовали семейные трусы в горошек и роскошная кислотно-розовая эко-шуба, едва прикрывающая колени. Прямо по центру его лба зеленкой была аккуратно нарисована мишень для дартса. «Почему на тебе женская шуба?»
— медленно спросила Оля, чувствуя мелкую дрожь в правом веке. «Какая шуба?» Паша опустил взгляд на розовый искусственный мех. «Ой, а я думал, это махровый халат. Слушай, а зачем ты усы наклеила? У нас что, карнавал ночью был?» «Карнавал?» — голос Оли взлетел на октаву вверх. «Ты посмотри на себя в зеркало. Ты выглядишь, как сбежавший из бродячего цирка сутенер». «Нормально я выгляжу». Пашу плотнее запахнул розовые полы, пряча подбородок в воротник. Тепленько зато. А вот эта живность меня реально напрягает. Она смотрит на меня, как на свежую булку. Гусь вытянул шею и демонстративно клацнул клювом в сторону Пашиных голых ног. Мужчина резво отпрыгнул назад, врезавшись спиной в деревянный шкаф. «Убери его от меня», — заголосил Паша, поджимая ноги. «Он дикий». «Я уберу тебя, если ты сейчас же не вспомнишь, как мы здесь оказались». Оля надвинулась на мужа, крепко сжимая кулаки. «И самое главное, где наша собака?» Слово «собака» рухнуло между ними тяжелым бетонным блоком. Супруги одновременно перевели взгляд на угол заставленной хламом комнаты. Там, среди пустых бутылок и картонных коробок, стояла знакомая пластиковая переноска. Металлическая дверца сиротливо болталась на одной петле. Внутри не оказалось даже намека на пушистого питомца. «Ричард!» Паша бросился к переноске, путаясь в полах длинной шубы. Он рухнул на колени, заглядывая в темное нутро. «Ричи, мальчик мой, кс-кс-кс!» «Собаки не отзываются на кс-кс, гений зоологии», — процедила Оля сквозь зубы. «Там пусто?» «Абсолютно». Паша часто заморгал, глядя на жену. Зеленая мишень на лбу комично уехала вверх вместе с бровями. Только вот это лежит на дне. Он неуверенно вытянул правую руку вперед. В пальцах была зажата помятая бумажная салфетка. Оля стремительно выхватила ее, пробегая взглядом по корявым буквам, выведенным красным маркером. «Читай вслух», — потребовал муж, тяжело поднимаясь с колен. «Я без очков буквы не разбираю». «Если не принесете хрустальную шаурму к 18:00 к гаражам, Ричарда пустят на фарш», — монотонно зачитала Оля. Голос дал легкую трещину на последнем слое. «Какой фарш? Из чихуахуа? Там мясо на одну котлету не наскребешь», — выпалил Паша. «Это все, что тебя сейчас волнует?» — взорвалась Оля, активно жестикулируя. «Подпись! Тут подпись стоит внизу!» «Чья?» «Золушка». В комнате установилась плотная вязкая тишина. Только водоплавающая увлеченно долбила клювом железную гайку на выцветшем ковре. «Золушка?» — переспросил Паша, почесывая затылок. «Та самая с хрустальной туфелькой?» «Видимо, та, которая окончательно потеряла рассудок», — Оля взмахнула салфеткой перед его лицом. «Паша, это любимая собака моей мамы. Если мы не привезем Ричарда на дачу живым и здоровым к вечеру, она сотрет нас в порошок. Она всю плешь мне проест лекциями о том, что я вышла замуж за безответственного элемента. Я не элемент. У меня стабильный оклад в сервисе и золотые руки. Твои золотые руки сейчас засунуты в карманы розовой чебурашки. Думай, Паша, что за шаурма? Какие гаражи? Да откуда я знаю? Он с досадой хлопнул ладонями по бедрам. Я помню только, как мы пили игристое за здоровье Славика. А потом наступил полный блэкаут. И почему у меня лоб так адски чешется? «Потому что кто-то играл на нем дротиками», — глухо произнесла Оля. «Иди умывайся ледяной водой, а я попробую найти растворитель, чтобы снять эту растительность с лица». Оля снова подошла к зеркалу, разглядывая собственное жутковатое отражение. Ситуация стремительно приобретала масштаб настоящей катастрофы. В этот самый момент из правого кармана джинсов донесся настойчивый писк входящего вызова, словно там заперли электронную цикаду. Оля непроизвольно дернула плечами. На треснутом экране ярко светилось имя. Тамара Львовна. Таймер судного дня был
официально запущен. Экран смартфона ритмично пульсировал неоновым светом. Оля вытерла влажную ладонь о грубую ткань джинсов. Желудок мгновенно скрутило тугим болезненным узлом. Вдохнув поглубже спёртый гаражный воздух, она провела большим пальцем по зеленой иконке. «Да, мама». Голос прозвучал, как скрежет несмазанной дверной петли. На том конце провода раздался показательно тяжелый, мученический вздох. «Оленька, я надеюсь, вы с Павлом не изволите почивать? У Ричарда по расписанию утренний прием витаминов». Оля впилась взглядом в сиротливо распахнутую дверцу брендовой переноски. На пластиковом дне перекатывался лишь одинокий резиновый мячик. «Мы не спим, мам. Собираемся». «Собираются они», — фыркнула динамиком Тамара Львовна. «Твой благоверный опять, небось, копался в своих железяках до утра. Собаку мне не застудите. Жду вас на даче к 18:00. Если опоздаете хотя бы на минуту...» Договорить теща не успела. Гусь, до этого мирно инспектировавший разбросанные по линолеуму гаечные ключи, вдруг вытянул длинную шею. Птица издала оглушительный, утробный трубный глаз. Звук многократно отразился от голых бетонных стен. «Что это за дикие вопли?» Металлом зазвенело в трубке. «Вы кого там режете?» Оля замахала свободной рукой, призывая мужа к тишине. Паша в розовой эко-шубе застыл соляным столбом. «Это Паша», — выпалила девушка. «Кашляет он. Поперхнулся минеральной водой». «Гагак!» — подтвердила пернатая, целенаправленно подбираясь ближе к мужниным голым ногам. Паша мелко запрыгал на месте. Он беззвучно размахивал длинными рукавами, стараясь отогнать агрессивно настроенную птицу. «Скажи своему недоразумению, чтобы принял сироп», — ровным тоном произнесла Тамара Львовна. «И запомни, Оля, если с моей собакой что-то случится, я приеду лично. Ваши с Павлом вещи полетят с балкона прямо на асфальт. Конец связи». Короткие гудки ударили по барабанным перепонкам. Девушка медленно опустила телефон на стол. Пальцы предательски подрагивали. «Она нас закопает», — Оля не отрывала взгляда от погасшего экрана. «Закатает в асфальт под любимой клумбой с гладиолусами». Слишком много драмы. Паша перестал скакать и одернул полы розового меха. До 6 вечера уйма времени. Найдем мы эту шаурму, заберем Ричарда. Мужчина уверенно сунул руки в глубокие карманы своего экстравагантного одеяния. Его нарисованные зеленкой брови медленно поползли вверх. Из левого кармана на свет появился измятый кусок термобумаги. Правая рука извлекла квадратный плотный снимок. «Ого, у нас есть улики». Оля шагнула вперед. Она резким движением выхватила из его пальцев добычу. «Чек из ларька «Шаурма у Ашота», — прочитала она вслух. «Время 3 часа 15 минут ночи. 3 порции с двойным халапеньо». «Халапеньо?» — Паша активно потер живот ладонью. «Вот почему внутри все горит пожаром. А фотка?» Девушка перевернула снимок. На глянцевой поверхности полароида красовалась поистине эпичная композиция. В центре кадра стояла сама Оля, крепко обнимая за шею необъятного мужика в кожаной жилетке на голое тело. В свободной руке она победно сжимала надкушенный лаваш. Прямо под ее носом чернели те самые злополучные гусарские усы. «Какой колоритный мужчина!» — присвистнул Паша, изучая фотографию через Олино плечо. «Ты с ним пила на брудершафт кефир?» «Это не кефир, это тан», — машинально поправила она, разглядывая пластиковую бутылку в кадре. «Паша, нам нужно в этот ларек. Срочно. Вызываем такси». Она развернулась к выходу, перешагивая через пластиковый манекен. «А с этим диплодоком что делать будем?» Муж указал пальцем на белую птицу. Гусь перестал клевать ковер. Он внимательно посмотрел на Пашу черным бусинковым глазом, словно оценивая гастрономическую привлекательность его икр.
Берем с собой». «Зачем?» — Паша прижался спиной к входной двери. «Он же откусит мне ногу». «Затем, что это наш единственный свидетель», — отрезала Оля, нащупывая на тумбочке связку чужих ключей. «И если что, отдадим его этой сумасшедшей Золушке в качестве извинения за моральный ущерб. Хватай его под мышку». «Я? В розовой шубе? С живым гусем? Оля, на нас люди смотреть будут». «Люди будут смотреть на мои несъемные усы, Паша. Хватай птицу и пошли спасать наш брак». Мужчина обреченно выдохнул. Он надвинулся на гуся, широко растопырив руки, словно вратарь перед решающим пенальти. Птица возмущенно зашипела и угрожающе вытянула шею навстречу противнику. День обещал быть бесконечно долгим. Желтый микроавтобус визгливо затормозил у обочины. Грязные двери с лязгом разъехались в стороны, впуская в салон гул улицы. Оля молча шагнула на истертую резиновую подножку. Она старалась держать голову под таким углом, чтобы тень от волос максимально скрывала лицо. Водитель мельком глянул на ее гусарские усы, монотонно отсчитывая сдачу предыдущему пассажиру. Видимо, на этом маршруте местную фауну было ничем не удивить. За ней внутрь втиснулся Паша. Под кислотно-розовым искусственным мехом его фигура приобрела очертания монументального шара. Мужчина передвигался мелкими, семенящими шажками. Он судорожно прижимал обе руки к животу. Из недр шубы доносилось глухое ритмичное шипение. «За двоих», — Оля протянула водителю помятую купюру. «Подскажите, остановка «Южный рынок» скоро? А за животное платить кто будет?» Шофер скептически кивнул на розовое пальто. Из-за пазухи Паши внезапно высунулся белый клюв. Птица угрожающе клацнула челюстями прямо в сторону монетоприемника. «Это воротник интерактив», — не моргнув глазом, парировал муж. «Эксклюзивный эко-дизайн». Супруги протиснулись на заднее сиденье. Внутри салона плотно стоял запах раскаленного пластика и дорожной пыли. Паша плюхнулся у окна. Его лицо мгновенно покрылось крупными каплями пота. Зеленая мишень на лбу начала терять четкие контуры от невыносимой жары. Птица под одеждой активно возилась, методично выдавая мощные тычки то в ребра, то в диафрагму. «Ах, если этот динозавр прокусит мне пупок, я подаю на развод», — прохрипел он. Пальцы мертвой хваткой вцепились в полы мехового одеяния. «Ты сначала вспомни, где оставил нашу кредитную Kia», — Оля яростно скребла ногтем чехол смартфона. «Мы 2 года за нее платили, Паша. Куда ты дел машину?» «Я без понятия», — он заерзал на сиденье, пытаясь уклониться от очередной атаки изнутри. «Может, мы приехали на такси?» «На такси, ага. Вышли из дома, сели в такси, а ключи от нашей машины ты шоферу на чай оставил?» Паша виновато отвел взгляд к заляпанному окну. Он попытался пожать плечами, но гусь воспринял это движение как вызов. Птица с силой щипнула его куда-то в район солнечного сплетения. Мужчина издал задушенный писк и сложился пополам. Женщина с громоздкой тележкой на соседнем сиденье демонстративно отодвинулась ближе к проходу. «Терпи», — процедила Оля сквозь зубы, глядя прямо перед собой. «Этот гусь — наш единственный страховой полис от маминого гнева». «Я все понял, Оль. Я кремень». Они вывалились из раскаленной маршрутки на конечной остановке. Воздух здесь был пропитан плотными ароматами жареного мяса, выхлопных газов и подгнивших овощей. Прямо по курсу сверкал вымытыми окнами нужный им павильон. Вывеска «Шаурма у Ашота» агрессивно переливалась красными светодиодами. Крепкий мужчина за прилавком как раз протирал столешницу влажной губкой. Увидев приближающуюся процессию, хмурую женщину с усами и взмокшего мужика в розовой шубе, из-за пазухи которого торчала белая пернатая голова, он выронил губку на пол. Его смуглое лицо озарилось широченной, абсолютно искренней улыбкой. «О, великий поэт!» — продавец всплеснул руками, едва не опрокинув стеклянную бутылку с чесночным соусом. «И прекрасная гусар-девица, вы вернулись!»
Оля замерла на месте. Пальцы мужа сильнее стиснули пернатого заложника. «Поэт?» — сипло переспросила она. Взгляд заметался между продавцом и собственным мужем. «Вы нас ни с кем не путаете?» «Исключено!» Шаурмичник проворно выскочил из-за прилавка. Он с чувством пожал свободную от гуся руку Паши. «Брат, твои стихи про карбюратор и вечную любовь — это разрыв шаблона. Я плакал. Местные хулиганы рыдали, как дети. Вы спасли мою точку от погрома словом. Но вы забыли у меня одну очень важную деталь». Продавец запустил руку в глубокий карман брезентового передника. Оля подалась вперед. Дыхание на секунду замерло в предвкушении разгадки. «Только не говори, что мы забыли здесь чихуахуа», — тихо выдавил Паша. Птица под шубой угрожающе заворчала. Шаурмичник покачал головой и с торжественной улыбкой вытащил на свет прямоугольный кусок пластика в чехле со стразами. Оля шумно выдохнула через нос, выхватывая свой мобильный. Пальцы тут же впились в боковые кнопки. Экран моргнул и показал 10% заряда. «Мой телефон», — констатировала она. Девушка подняла взгляд на продавца. «А где собака? Маленькая такая, трясущаяся, с глазами на выкате. Мы с ней были?» Продавец удивленно почесал щетину. «Никаких собак, уважаемая. Вы приехали на мотоцикле с Громилой Васей. Потом этот достойный муж, он почтительно указал на Пашу, вступил в неравный словесный бой с местной шпаной. Те хотели витрину бить, а он залез вон на тот зеленый бак». Паша недоверчиво покосился на облезлый металлический контейнер у входа. Гусь внутри розовой шубы завозился, клюнув своего пленителя куда-то в район печени. Мужчина крякнул, но позу не поменял. «И что я оттуда делал?» — хрипло спросил он. «Кидался мусором?» «Ты читал стихи!» — продавец прижал руки к груди. В его темных глазах блеснула неподдельная влага. «Ты сравнивал искру в цилиндрах с огнем в глазах твоей женщины. Кричал, что умотаешь с ней в закат на лучшей тачке города». Шпана рыдала. «Я бесплатно выдал вам тройную порцию. Вы истинный романтик». Оля медленно повернула голову к мужу. Усы угрожающе топорщились. Паша переминался с ноги на ногу, пряча лицо в кислотно-розовый воротник. «Романтик?» — эхом отозвалась она. «Мой муж считает верхом заботы покупку вантуза по акции в хозяйственном. Какие стихи, Ашот?» Он слово «метафора» путает с маркой монтажной пены. «Клянусь матерью!» — Ашот перекрестился шампуром. «Вы еще видео снимали. Сами посмотрите!» Оля торопливо разблокировала экран смартфона. Пальцы скользили по стеклу, открывая галерею. Последний файл датировался 4 часами утра. Девушка ткнула в треугольник воспроизведения. Из динамика ударил искаженный басами рев. Камера на видео дергалась, выхватывая из темноты обшарпанные кирпичные стены и стеллажи с автомобильными покрышками. «Это же мой сервис!» Паша вытянул шею, пытаясь заглянуть в экран. «Моя рабочая зона!» На видео появился сам Паша. На нем не было розовой шубы, зато присутствовала байкерская кожаная жилетка на голое тело. В руках он сжимал гигантский гаечный ключ. «Мы соберем тебе карету, моя королева!» — орал экранный Паша, размахивая инструментом. «Этот старый драндулет полетит, как ласточка. Никакой ипотеки, только свобода и запах бензина». Камера резко сменила ракурс. В кадр вплыл винтажный кабриолет благородного вишневого цвета. Его капот был безжалостно вскрыт, а из недр торчали провода. На заднем фоне кто-то нестройно пел частушки. Остановка воспроизведения. Оля нажала на паузу. Она сглотнула, глядя на застывшее лицо мужа в телефоне. «Паша, скажи мне, что этот вишневый кабриолет — дешевая подделка с авторазборки». Мужчина побледнел так стремительно,
что зеленая мишень на лбу стала казаться фосфорисцирующей. Он шумно втянул носом воздух. «Это коллекционный «Мустанг» 68-го года», — выдавил он. «Принадлежит одному очень серьезному человеку. Пригнали вчера на полировку». Гусь, словно почувствовав смену атмосферного давления, громко и злорадно загоготал из-под полы. «Мы едем туда», — Оля бросила телефон в карман. Лицо окаменело. «Прямо сейчас. Я хочу видеть масштаб разрушений собственными глазами». «А шаурму?» — жалобно пискнул вслед Ашот. «Я свежую заверну, для поэта». «Оставь себе, брат», — трагично бросил Паша на ходу. «Боюсь, мне скоро понадобятся только венки». Дверь с табличкой «Ремонт ходовой» протяжно скрипнула. Внутри бокса пахло машинным маслом, растворителем и безысходностью. Оля вошла первой, чеканя шаг. Паша семенил следом, крепко обхватив пернатую бомбу замедленного действия. Трое автомехаников в грязных комбинезонах синхронно обернулись. Один из них выронил пустую пластиковую бутылку. «Пал Сергеич», — хрипло начал самый высокий, потирая небритый подбородок. Взгляд механика сфокусировался на гусарских усах Оли, затем переместился на розовую шубу Паши. «А мы тут последствия устраняем». «Где он?» — за могильным голосом спросил Паша. Механики молча расступились. В центре бокса стоял вишневый «Мустанг». Точнее, то, что осталось от его безупречного вида. Передний бампер лежал на бетонном полу, напоминая раздавленную консервную банку. Капот был щедро изрисован зеленкой, теми же самыми мишенями для дартса. Оля медленно подошла к автомобилю. Пальцы коснулись искореженного металла. «Мы его немного не туда припарковали», — виновато забубнил высокий механик. «Ты кричал, что нужно пробить стену рутины, но и впечатал его в несущую опору». «Стену рутины», — эхом повторила Оля. Она резко развернулась к мужу. Ноздри хищно раздувались. «Пробить стену рутины чужим коллекционным бампером?» «Оль, я могу все объяснить». Паша попятился назад. Гусь под шубой угрожающе зашипел. «Объяснить?» Голос девушки сорвался на крик. Она шагнула вперед, активно жестикулируя. «Мы 7 лет живем, как соседи по коммуналке. Ты не замечаешь ничего дальше экрана телевизора. Я просила тебя починить кран в ванной полгода. Полгода, Паша! А тут ты, оказывается, поэт? Кареты он собирает. Для кого эти концерты?» «Для тебя!» — рявкнул он в ответ. Розовый мех на его плечах встал дыбом. «Ты же вечно жалуешься на скуку. Тебе не хватает спонтанности. Вот, получай. Спонтанность, ремонт на 2 миллиона и гусь под мышкой. Радуйся!» Воздух в гараже стал густым и горячим. Механики синхронно сделали шаг назад, сливаясь со стеллажами. Оля стояла напротив мужа, тяжело дыша. «Ты просто пытаешься откупиться от реальных проблем этим дешевым цирком», — тихо, но отчетливо произнесла она. В этот момент птица решила, что конфликт достиг нужной кондиции. Гусь мощным рывком высвободил шею. Острый клюв молниеносно впился в икру ближайшего механика. Бог согласился диким, первобытным воплем. «Держи эту тварь!» — завопил пострадавший, прыгая на одной ноге. Паша рухнул на колени, пытаясь накрыть водоплавающие полами эко-шубы. Оля схватила метлу, загораживая выход из гаража. Ссора была мгновенно поставлена на паузу ради выживания. «Откуда у нас этот монстр?» — кричала Оля, отбивая атаки белых крыльев. «Золушка подарил!» — выкрикнул из угла спасающийся механик. «Вернее, вы на него карбюратор выменили». Оля опустила метлу. Птица тут же замерла, недовольно отряхиваясь. «Какой еще карбюратор?» Девушка перевела взгляд на забившуюся в угол бригаду. «При чем тут сказочные персонажи?» Высокий механик опасливо выглянул из-за штабеля шин. «Золушка — это Валуев с авторынка. Перекупщик. Он вчера заезжал долг забрать.
а Паха ему с пьяну впарил свой самодельный карбюратор. Тот самый, в форме шаурмы. Сказал, что это шедевр, который заставит любую тачку летать. Паша, сидящий на полу в обнимку с недовольным гусем, поднял на жену кристально ясный взгляд. «Хрустальная шурма», — прошептал он. Пазл сошелся. Оля достала из кармана угрожающую салфетку. Время неумолимо двигалось к 6 вечера. Мамина дача ждала свою собаку. А им предстояла встреча с 2-метровым перекупщиком. Металлический шкафчик в углу бокса жалобно заскрежетал под натиском монтировки. Высокий механик благоразумно решил не тратить время на поиски ключей, рассудив, что жизнь начальства дороже казенного инвентаря. Ржавая дверца с грохотом отлетела в сторону. Внутри на куске промасленной ветоши покоился он. Венец гаражной инженерии. Это была монструозная конструкция из деталей классических «Жигулей», хаотично переплетенных медных трубок и толстого слоя алюминиевой фольги. Агрегат надежно стягивали неоновые пластиковые хомуты. По форме это произведение искусства действительно напоминало плотно скрученный исполинский свиток шаурмы. «Ты собрал это своими руками?» Оля ткнула указательным пальцем в торчащую блестящую трубку. Деталь отозвалась глухим, гудящим звоном. Исключительно на чистом вдохновении. Паша бережно принял шедевр обеими руками. Золушка вчера оценил уникальную аэродинамику корпуса. Сказал, что это прорыв в стритрейсинге. «Передайте водоплавающее», — скомандовала девушка, перехватывая из рук механика буксировочный трос, к которому был пристегнут гусь. «До дедлайна 40 минут. Выдвигаемся». Они покинули территорию автосервиса, напоминая героев абсурдного постапокалиптического фильма. Впереди чеканила шаг женщина с алым, растертым пятном под носом вместо усов. Следом плелся мужчина в измазанной солидолом розовой шубе, нежно прижимая к груди килограммы металлолома. Замыкала процессию шипящая белая птица, недовольно шлепающая лапами по асфальту. Гаражный кооператив «Сигнал» встретил их густым запахом сырости и отдаленным лаем бродячих псов. Декорации для передачи выкупа выглядели эталонно. Кривые ржавые ворота, глубокие лужи с бензиновыми разводами и массивная тонированная иномарка без номеров. Золушка оправдывала свое сказочное прозвище разве что фанатичной любовью к тыквам. Его голова была абсолютно лысой, круглой и монументальной. Мужчина весом далеко за центнер восседал на крошечном раскладном стульчике, методично лузгая семечки. «Принесли», — прогудел он, отправляя шелуху точно в пустую консервную банку у левого ботинка. «Товар здесь», — Паша решительно выставил вперед самодельный карбюратор. «Где наш пушистый заложник?» Задняя дверь иномарки плавно открылась. На дорогом кожаном сиденье, аккуратно завернутый в кашемировый плед, безмятежно спал Чихуахуа. Ричард выглядел не просто целым, а великолепно отдохнувшим и подозрительно сытым. «Вы его не съели», — констатировала Оля, сбрасывая невидимый груз с плеч. «Я похож на живодера?» Бандит тяжело поднялся со стула, бережно забирая железную химеру из дрожащих Пашиных рук. «Вы вчера сами мне пса всучили. Слезами умывались. Орали на всю улицу, что ребенку категорически нельзя смотреть на деградацию ячейки общества в вашем лице». «А птица?» Паша нервно дернул буксировочный трос. Гусь немедленно вытянул шею и угрожающе клацнул клювом в сторону иномарки. Золушка внезапно шмыгнул носом. Огромный палец, украшенный массивным золотым перстнем, смахнул невидимую пылинку с нижнего века. «Супруга твоя расчувствовалась у закрытого контактного зоопарка. Говорит, он такой же одинокий и непонятый в этом жестоком мире, как мой муж перед экраном спортивного канала. Отвалила сторожу 5000 мелочью. Забирайте собаку. Вы сумасшедшие, но в вас есть искра.
Оля шагнула к открытой дверце и подхватила Ричарда. Пес лениво приоткрыл правый глаз, мазнул влажным языком ее по подбородку и мгновенно уснул обратно. Видение внезапной идиллии разорвал звук, от которого заныли коренные зубы. Желтое такси влетело на территорию кооператива, поднимая колесами фонтаны грязной воды. Машина резко затормозила в миллиметре от лужи. Дверца распахнулась с силой работающего гидравлического пресса. На потрескавшийся асфальт ступила безупречно чистая лакированная туфля. «Я так и знала!» Голос Тамары Львовны легко перекрыл шум работающего двигателя. «Следящая программа в ошейнике не врет. Притоны, гаражи, маргинальные элементы». Она надвигалась на супругов, словно атомный ледокол на одинокую льдину. Взгляд тещи просканировал Пашу с ног до головы, брезгливо задержался на слипшейся розовой шерсти и намертво зафиксировался на зеленой мишени. «Ты окончательно опустился на самое дно, Павел». Она чеканила каждое слово, словно вбивая гвозди. «Втянул мою девочку в грязь, нарядился в непотребство, потерял последний человеческий облик. Оля, немедленно садись в машину. Собаку отдай мне. Документы на развод я отнесу юристу сама в понедельник утром». Паша медленно опустил голову. Кислотные плечи поникли. Мужчина выглядел как побитый, выставленный под ледяной дождь дворовый кот. Оля перевела взгляд на мать. Дыхание внезапно выровнялось. На смену панической суете пришла абсолютная кристально чистая ясность. «Никто никуда не едет, мама», — ровно произнесла она. Тамара Львовна осеклась на полуслове, моргнув дважды. «Что ты сейчас сказала?» «Я сказала, что мы сами разберемся со своим браком». Оля сделала решительный шаг вперед, полностью закрывая собой мужа. «Да, Паша идиот. Он забывает даты годовщин, криво прибивает полки в ванной и проигрывает самодельные карбюраторы криминальным авторитетам». Девушка переложила сопящего чихуахуа в свободные, покрытые кольцами руки тещи. «Но это мой личный идиот. Вчера этот человек готов был голыми руками раскидать хулиганов ради моей безопасности. Он читал мне стихи, стоя ногами на мусорном баке. А ты, мама, можешь ехать на дачу и спокойно сажать свои сортовые гладиолусы. Мой муж остается со мной». Она развернулась к Паше. Оля уверенно переплела свои пальцы с его жесткой, пропахшей машинным маслом ладонью. «Пошли домой, поэт. Нам еще пернатого философа в зоопарк возвращать». Тамара Львовна так и осталась стоять посреди гаражного кооператива, прижимая к дорогому пальто кашемировый плед с храпящим псом. Ее идеальная картина мира дала огромную, неподлежащую ремонту трещину. Запахом хлорки и свежесваренного кофе встретило их раннее утро понедельника. Над пластиковым краем ведра Оля с силой выкручивала влажную тряпку. В родной двушке наконец-то воцарился абсолютный порядок, вытеснив густые ароматы машинного масла. Гуся они благополучно сдали смотрителю загородного вольера еще в воскресенье на закате. Ричард в этот самый момент наверняка меланхолично жевал элитный паштет под чутким надзором Тамары Львовны. Из кухни донесся приглушенный звон посуды. Паша методично натирал фаянсовую тарелку вафельным полотенцем. В качестве домашнего гардероба сегодня выступали вытянутые на коленях серые треники. Кислотный розовый мех остался лишь диким воспоминанием, а круглая мишень на лбу выцвела до состояния легкого желтоватого пятна. «Нижние петли у кухонного гарнитура я подтянул», — произнес он, тщательно изучая свое отражение в блестящем фаянсе. «Кран в ванной больше не капает». Оля прислонила швабру к обоям в коридоре. «Ты решил за одно утро перевыполнить план ремонтных работ на год вперед?» «Я решил укрепить несущие конструкции нашего быта». Скомканное полотенце полетело на столешницу. Мужчина неспешно приблизился к жене, явно пряча что-то объемное за спиной.
Дыхание Оли на долю секунды сбилось с ровного ритма. Пальцы крепче перехватили гладкую пластиковую ручку. Сначала на свет появился растрепанный букет полевых ромашек. Белые лепестки выглядели слегка помятыми, словно цветы всю ночь ехали в кузове грузовика. Затем Паша протянул небольшую деревянную фоторамку. Под тонким стеклом был аккуратно расправлен тот самый измятый, покрытый жирными разводами чек из круглосуточного ларька. 3 порции с двойным халапеньо, торжественно зачитал муж текст сквозь стекло. Наша новая семейная реликвия. Ты сохранил этот кусок термобумаги? Девушка осторожно забрала рамку из его мозолистых рук. Щеки мгновенно обдало теплом. В уголках глаз собралась колючая влага, заставив ее часто-часто заморгать, глядя на смазанные чернила. Это документальное подтверждение моего поэтического дебюта на мусорном контейнере. Планирую повесить прямо над обеденным столом. Она уткнулась лицом в растрепанные ромашки. Сухие стебли пахли уличной пылью, утренней прохладой и чем-то неуловимо правильным. «Завтра меня ждет масштабная инвентаризация на складе», — тихо сказала Оля, проводя большим пальцем по деревянной грани рамки. «А мне предстоит полная переборка коробки передач. Сплошная рутина». «Она самая». Паша шагнул вплотную, тяжело опуская ладони ей на плечи. Жесткая щетина мазнула ее по виску. «Но в пятницу мы едем забирать тот самый вишневый кабриолет из сервиса. Золушка обещал дать ключи на все выходные. Квитанции за коммунальные услуги и графики супермаркета никуда не исчезли из их реальности. Однако прямо сейчас, в тесной прихожей, пульсировала совершенно иная, свежая энергия. 2 уставших взрослых людей стояли в обнимку посреди мокрого пола, точно зная одну фундаментальную вещь. Под толстым слоем многолетней бытовой пыли все еще дышат те самые сумасшедшие подростки, готовые в любую секунду превратить скуку в пепел. Если вам понравился этот рассказ, подпишитесь, чтобы не пропустить новые душевные рассказы, и оставьте комментарий. Мне всегда интересно узнать ваше мнение.